Мы с вами уже третье воскресенье от Пасхи будем вспоминать. Мы отдаляемся от самого празднования праздника в праздник, и торжество из торжеств. И, конечно, этот такой пыл нашего пасхального торжества ослабевает, мы расслабляемся, мы возвращаемся к нашей жизни обыденной. Церковь хочет все-таки взбодрить нас, чтобы мы и канон Пасхи нам дает, и то, что мы вспоминаем вот сейчас, завтра будем слушать Евангелие о исцелении расслабленного при овчей купели. Как важно нам понимать важность присутствия Божия в святыне. Да. Овчая купель в Иерусалиме – это была святыня. Омывали овец, но не простых овец, а тех, которые приносили в жертву Богу. Да, это святое место было, потому что то, кто приносились в жертву Богу, это считалось, и это место покровительствовал архистратиг Божий Михаил. И он, этот архистратиг Михаил, возмущал воду в этой овчей купели, в этом бассейне, силой благодати Божией. И только тот, кто первый в эту воду входил, мог получить совершенное исцеление. Сила святыни какая. Да? И человек, который самостоятельно инвалид был, да? Все были инвалиды, но ему никто не мог помочь. Все хотели вперед исцелиться. Он был более расслаблен, чем другие. Часто мы тоже так летим вперед, а не видим, что рядом есть человек, которому... Господь ему помог. Поэтому нам нужно помнить это. Нам напоминает, как важно нам видеть ближнего, чтобы не видеть только собственное расслабление там, а что другой человек, может быть, больше нуждается, чтобы мы его поддержали, чтобы он восстал, чтобы он действительно узрел милость Божию. А узрит милость Божию, и нам Господь пошлет эту милость. Христос воскресе! Крестный ход сегодня у нас праздник был святителя Николая, да? Поэтому завтра после службы поздней будет опять крестный ход.